Делаем краткий видеообзор очередной печи шедевральной. Сделал вот Сергей у нас, Шаров мастер. Вот здесь у нас написано, что это сделал именно он, когда, что и как. Так что, если что, можно будет всегда посмотреть, кто сделал. Вот обратите внимание на вот эти вот листья, которые он вручную с любовью вытащил. Вот эта вот полочка перед хлебокамерой. Прям вот полностью закруглил все вот эти углы. Посмотрите, все как он старался. Здесь у нас идет перекрытие такое арочное. Здесь хлебокамера. Обратите внимание, она уже нагрелась, там уже можно париться. Она прям еще влажная, влага идет. Здесь у нас закреплено на нержавеечку. Все очень надежно. На болты, на нержавейку. То есть никаких проволочек, ничего такого нету. Это у нас идет прочистные. Вот так вот это все выглядит. Оп. И все можно почистить. Легко и непринужденно, даже не вызывая мастера. Здесь у нас идет тоже зашлифованная такая полочка каменная. Все идеально сделано, изумительно. Здесь декоративные вставки, кирпичи идут. Просто заглядение. Собственно говоря, сама топка. Над топкой тоже такая в виде короны. Зашлифованная арочка. Ну и с этого угла, соответственно, симметрично то же самое выполнение. Вот. Топка достаточно широкая. Вот она первый раз протопилась. 4 полена. Вот так все выглядит. Тоже по периметру закреплено на нержавейку. Все очень надежно. Все по высшему стандарту. Так что звоните, ищите в интернете «Мой мастер Тверь» и заказывайте все, кому хочется недорогую и очень надежную и красивую печь. Всего вам доброго.